Короче, всем привет! Приветствую вас на своем канале Батька на Вон. Меня зовут Никита, и рядом со мной сидит Костя. Всем привет! Сегодня мы поиграем с вами в My Summer Car. Будем, короче, собирать тачку. Сейчас мы поедем за продуктами. И закажем несколько деталей. А сначала давайте взломаем игру. Когда приедем, тогда их взломаем. Закажем нужные детали. Тонировка. Это будем все заказывать. Руль в другом отделе. Вот и руль. Так. Короче, поедем мы сейчас с вами на автобусе. Бывает, короче, что вываливается эта записка. Но это не важно. Так. На мотоцикле лучше, короче, не ездить. Можно легко разбиться. Или вообще лучше поехать на КамАЗе. Так, уберем личник. Где заводится? Дом номер. Что за хрень? А, вот нашел. Быстрее заводится. Короче, мы выехали. Встретимся возле магазина. Все, ребята, короче, подъехали. Письмо на месте. Сейчас будем закупаться. Так. Потом как-нибудь мы с вами собьем этого урода, который на желтой машине. Но это в следующий раз. Так, сейчас как раз заправим. Надо было еще канистру взять, чтобы еще для корча потом заправить его. Так, письмо здесь. Сейчас мы побыстро с вами взломаем ее. Так, ну вот, положим письмо. Заходим. Сейчас мы с вами сейчас мы с ним взломаем и вернемся. Ну все, ребят, мы взломали, сейчас будем закупаться. Все, что тут есть, мы сейчас все скупим. Только не знаю, вот ремень обязательно нужен, чтобы машину собрать. Молока надо дофига. Пиво, не знаю, нет, наверное. Так, чипсы. Молоко, ну потом брагу будем делать. И сосиски. А, стоп, еще масло. Воду и вот эту штучку. Ну и для Джонаса Эса. Так, сейчас тут все вывалится. Молодец, посчитал. Сейчас тачку заправим. Ну, конечно, доехали, она вся помятая. Ну, это мы так ездили. Вот он еще стекло вылетело. Кто тут буянил, не знаю. Даже не знаю, кто это сделал. Сейчас подъедем задом. Быстро. Ну, заводить быстрее. Надо было все-таки на КамАЗе ехать. Так. Вот так. Наручник. Лучше. Сейчас так быстро с вами загрузим и вернемся. Хоба, и ничего нету. Короче, все мы загрузили. Так. А, еще заправляемся. Так. Еще быстро заправимся. И приедем домой, будем собирать корч. Ой. Задний ход. Так. Не помню, какой стороной только подъезжать. Вот это, наверное. Так, выходим. Да, этой стороной. Быстрее. Не понял. Дизель. Разве автобус дизелем заправляется? Я первый раз такой слышу. Именно так. Все, мы, короче, заправили.
Сейчас. Быстро с вами доедем еще до дома. Вот как это все выглядит. Жуть. Так. Заводимся. И, короче, увидимся с вами уже дома. Ребята, мы перевернулись. Это было жестоко. Короче, хорошо, что так новый был. Так. Ехали мы здесь такие, ехали. И херак что-то нас зашатало. Ехали мы, короче, 120. Сейчас пытаемся перевернуть тачку. Так. Я хз, на перевернется или не перевернется. Давай. Ты можешь. Давай. Странно это выглядит. Так, здесь. Она будет вообще залетает. Да что ты. Короче, не знаю, как ее перевернуть. Походу мы не доедем. Блин. Давай переворачивайся. Ух, ни хрена. О, все, надо. Сейчас поедем. Увидимся с вами дома. Все, ребят, короче, мы приехали. Сейчас будем выгружаться. Хотя пусть это все там и останется. Телефон звонит. В игре так. Заглушим. Ручник поставим. А, пофиг, короче. Так, пойдемте телефон выключим. Знаешь, он мешается. Так, все. Надо сейчас поесть, попить и поспать. Так. Это, наверное, мы там разберем. А там пусть... Короче, масло пусть там уже лежит. Так, здесь мы выложим. Оп. Молоко будем пить. Молоко прибавляет, по-моему, еду и питье. Так, сейчас быстро попьем. И еще одну. Так, хватит. Пойти поспать. И продолжим. Ребята, я не думал, что ночь будет. И как мы будем собирать? Короче, ночью будем тачку собирать, это еще прикольнее, короче. И не дай бог, я что-то неправильно поставлю. Так, где свет? Короче, в гараже включим. Ни хрена не вижу. Где-то здесь, по-моему, включает свет. Так, фонарик где? Ну и как это сделать? Я не знаю. Это, как вы там видите, но я ничего не вижу. О, прикольно так. Где фонарь? Опа. Да, я это сделал. Мы это сделали. Так, давайте соберем. А, сейчас уринотерапия. Ну это, в принципе, нормальное поведение финна. Стать в гараже. Быстрей. Умеешь быстрее это делать. О, красавчик. Так. Вот сейчас соберем с вами двигатель и в следующий раз только продолжим. Потому что, ну, мне кажется, уже сколько там записей, не знаю. Так. Так, что там нужно собирать? Я уже все забыл. А, все вспомнил. Ставим. Так, я не понял, сколько здесь ключ. Ну, на 5. Да, на 5. Мы даже с вами, по-моему, не полностью берем. Короче, коробку мы потом соберем. Потому что устаешь быстро, когда снимаешь. Так. Коленвал, так.
Вернее, вот так. Бочком. Он ставится, короче, вот на эти штучки. Они закручиваются ключом, по-моему, на 6 или на 7, я не помню. По-моему, на 7. По-моему. Короче, на 7, на 8 он закручивается. Так, на 8, на 7. И не на 7, на 9, наверное. Да, на 9. Ошибся. Так, что там дальше? Поршня, по-моему. Да, поршень. Пистоны. Пистонка. Так. Быстро сместаем. Ой, черт. Так, поршня прикручивается к коленвалу. Там не помню, насколько лично, 7, наверное. Да, на 7. Сейчас быстро прикрутим. Хочу, ребят, потом доделать.